Всем привет, катаны, с вами Мидзуки. И это 9-я часть фанфика «Пойму тебя без слов». В ближайшее время я выпущу еще 2 части фанфика, помимо этой. Ну что ж, я думаю, пора перейти к просмотру. Поехали! Адриан, ведь ты любишь Леди Баг, а не меня. Леди Баг — это героиня, она спасла Париж, и не раз. А я всего лишь неуклюжая обычная парижанка. Понимаешь? Что ты такое говоришь, Маринет? Это не так. Ты замечательная девушка. Таких, как ты, нет на свете. Ты красивая, умная, умеешь готовить печеньки. С тобой есть о чем поговорить. Но, не дав мне договорить, он поцеловал меня. Маринет, пожалуйста, дослушай меня до конца. Мне надо уехать в Россию на 2 недели, так как отцу надо встретиться с важными людьми. Я не хочу ехать. Что мне делать, Маринет? Помоги. Мне не хочется оставлять ни тебя, ни колледж, а отец не разрешает остаться. Может, мне стоит исчезнуть, как будто? Мне кажется, лучше не стоит. Да и куда ты пойдешь? Я бы могла оставить тебя здесь, но... Как отреагируют родители? Да и твой папа никуда не поедет. Нет, поедет. Это очень важная встреча. Так что завтра надо будет незаметно выйти из школы. Ну, если ты так считаешь, можешь на меня рассчитывать. Следующий день. Я зашла в класс. Адриан уже сидел за партой. Мари. Он схватил меня за руку. Привет. Привет, Адриан. Уже не заикаясь и не краснея, сказала я. Вдруг раздался противный голос Хлои. Маринетти Пунчен, ты ничего не перепутала? Где твои красные щеки и заикание? Что случилось? Хлоя... Адриан, я сама, с улыбкой произнесла я. Здравствуй, Хлоя, у меня все хорошо. Я резко дернула Адриана к себе и поцеловала его. По-моему, это был перебор, подумала я и быстро села за парту. Прозвенел звонок. В класс зашла учительница и начала вести урок. Уроки, как обычно, длились очень долго. Вот, наконец, прозвенел звонок с последнего урока, и Хлоя с недовольным лицом вышла из класса первая. Мы с Алией немножечко задержались. Все вышли из класса, и Алия начала расспрашивать, как так вышло, что мы с Адрианом теперь пара. Мы вышли из школы, и из-за угла кто-то не очень громко прокричал наши имена. «Маринет, пошли!» «Но, Адриан...» Алия потащила меня за школу, чтобы узнать, откуда эти голоса. Ведь мало ли что может случиться, вдруг кому-то нужна наша помощь. Мы зашли за колледж, а там нас поджидали... А кто поджидал за колледжем Маринет и Алью, вы узнаете в следующем фанфике. Одна из подписчиц спрашивала меня про фан-встречи. Да, я хочу устроить фан-встречу в следующее воскресенье. Это 16 октября. Фан-встреча состоится в городе Благовещенск на площади Ленина возле фонтана. Точное время я опубликую в группе ВКонтакте. Вступайте туда, чтобы не пропускать новости о событиях на нашем канале. Всем спасибо за просмотр, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал. Всем добра и всем пока-пока!